24 апреля 2016 года, город Сургут, кооператив «Ручеек», компания «Срубы для всех» завершила строительство бани из оцилиндрованного бревна 22 диаметр с финским пазом. Данная баня была спроектирована на месте сгоревшей бани, докручены дополнительно винтовые сваи, изготовлена, привезена, собрана, накрыта теплой крышей. Основная сложность была уместить данную баню на ограниченном пространстве, что компания «Срубы для всех» и сделала. Хочешь себе такую баньку? Звони.